Владислав Крапивин. Та сторона, где ветер. Повесть. Часть 1. Август. Эпиграф. С первым ветром проснется компас. Александр Грин. Ночью грянул Норд-Вест. Он ударил так, что несколько шиферных плиток сорвались с крыши и застучали о деревянное крыльцо. Застонали расшатанные ворота. Потом, когда первая волна ветра ушла, и он сделался ровнее, Владик услышал гудение проводов. Они дрожали в потоках воздуха, как басовые струны, и низкий звук их проникал сквозь шум ближних деревьев и беспорядочное, как перестрелка, хлопанье калиток. Владику захотелось подняться на чердак и проверить стрелку флюгера. Но он побоялся разбудить отца, ведь отец обязательно проснется от осторожных Владькиных шагов. Нет, пусть уж спит, он и так лег совсем недавно. Владик еще слышал неостывший запах обуглившейся газеты, которой отец прикрывал лампу, когда сидел над чертежами. Владик нащупал упавшее на пол одеяло, натянул его до подбородка и стал медленно засыпать под шум тополей и гуденье проводов. «Циклон с северо-запада», — подумал он сквозь дремоту. Сейчас он уже и без флюгера знал, с какой стороны пришел ветер. Темнота, словно стены черной палатки, вздрагивала под ветром. И вот, наконец, он пробил ее, рассыпав редкие оранжевые искры. Они выросли, превратились в яркие шары с пушистыми лучами и заплясали вокруг Владика, разрывая темноту на клочья. Так всегда начинался самый хороший сон. Но сейчас в него вмешалось что-то чужое и недоброе. Откуда-то из глубины донеслись шаркающие шаги тетки. «Приехала уже», — недовольно подумал Владик. «И когда успела?» Медленно и скрипуче тетка заговорила издалека. «Продырявил крышу-то, навтыкал всяких палок. Все не как у людей. У других-то уж, если не дал Господь». «Что не дал?» Поднимаясь, тихо спросил Владик и почувствовал, как от обиды и злости холодеет лицо. Тетка замахала руками и стала быстро уменьшаться, словно таять. «Господь!» — сквозь зубы сказал Влад. Sample complete. Ready to continue?